Меня зовут Маша Соловьева, мне 6 лет. Я бы хотела управлять временем года, чтобы, если тебе надоела зима, можно было бы лето наколдовать. И дедушка с бабушкой мне подарили огромный, вообще почти на всю комнату, замок. Мне. Еще у меня на день рождения был дядя, переодетый в Спартакуса, и он нас с моими друзьями развлекал. Я гуляла в садике и играла с моей подружкой Мирославой. И она, когда мы качались на качелях, стукнулась подбородком, и у нее там была очень много крови. И я тогда заплакала, потому что было очень грустно, когда моя подруга разбила подбородок.